Итак, Амода S5, пробег 30 тысяч, китайский хлам. Вот едешь, вот здесь по периметру вот лобовое стекло вот потрескивает. Блядь, такое ощущение, что вот где-нибудь на кочке вот выпрыгнет оно. Блядь, вот немножко, вот иногда ничего, а иногда прям вот на неровностях, особенно вот на ледяной дороге, когда начинает машину так вот, прям вот хруст какой-то здесь вот стоит. Стекло вроде не лопнуло, но самое главное, это, что хотел сказать-то. Это стекло мне на днях поменяли по каско, трещину. Вот, наши специалисты, криворукие рукожопы. Поэтому вот хотел сказать, может быть, дело-то не в китайцах, а дело-то в других людях-то. Вот так вот.